Не всякая любовь к свободе– это защита, и, пожалуй, это самое важное из всего нашего разговора. После всех этих историй очень легко сделать неправильный вывод. Решить, что если человек говорит «я люблю свободу», значит он обязательно боится близости. Но это бывает слишком простым объяснением. На самом деле есть люди, которым действительно хорошо одним. Есть люди, которые сознательно не хотят сейчас отношений. Кто-то выбирает с головой окунуться в работу, в бизнес, построение карьеры. Кто-то выбирает творчество, кто-то восстанавливается после тяжелого периода жизни. А для кого-то свобода действительно является настоящей ценностью. И все это абсолютно нормально. Поэтому задача психологической работы не убедить человека отказаться от свободы и не доказывать ему, что ему обязательно нужны отношения. Настоящая задача совсем другая. Вернуть человеку возможность выбирать, потому что именно возможность выбора отличает свободу от психологической защиты. Попробуйте честно ответить себе сейчас всего на несколько вопросов. Если рядом появляется человек, который действительно важен для вас, важен для меня, вы спрашиваете себя, смогу ли я приблизиться? Или мне обязательно понадобится причина, чтобы сохранять дистанцию? Мне хорошо одному или мне просто спокойнее, потому что тогда никто не сможет причинить мне боль. Я выбираю свободу или свобода давно стала единственным способом чувствовать себя в безопасности. Потому что если близость всегда переживается как опасность, психика находит очень красивое решение. Не говорить «мне страшно подпустить человека близко», а сказать «я просто люблю свободу». Так сохраняется ощущение самостоятельности, контроля, независимости и не приходится встречаться с собственной уязвимостью. Но постепенно человек может перестать замечать разницу между двумя совершенно разными состояниями. Я выбираю свободу, и я не могу позволить себе близость. Наверное, более зрелая внутренняя фраза могла бы звучать так. Мне действительно важна свобода, но близость не обязательно должна ее уничтожить. Или так. Я могу оставаться собой и одновременно быть рядом с другим человеком.